Детальніше про те, що вже змінилося у транспортній сфері Черкас та яких змін слід очікувати ще, ми поговоримо із начальником управління транспортної інфраструктури міського конкому Віталієм Дяченком. Вітаю вас в нашій студії. Добрий вечір. пане віталію. І перше до вас запитання: що все ж таки відбувається в нашому місті із тролейбусами, тому що постійно надходять скарги від пенсіонерів. Ну, к сожалению, комунальне підприємство Черкас Електротранс до сьогоднішнього дня працювало в такому режимі. що… Каждый месяц мы имели э, нарастающую задолженность по заработной плате. Э, это прежде всего вызвано тем, что э, предприятие э, получило сумму государственной компенсации, которая по сути в четыре раза меньше от той суммы, которая э, рассчитывается по расчетным показателям, именно по коэффициенту облстата. Значит, изначально, э, если ну каким образом считается этот коэффициент и о, каким, о каких суммах мы говорим? Значит, за год предприятие получает от перевозки платных категорий пассажиров это 10 миллионов гривен. Существует методика, по которой рассчитывается количество льготных категорий пассажиров, которые пользуются электротрансом. Значит, это коэффициент на сегодняшний день 3,98. То есть, если 10 миллионов мы умножаем на этот коэффициент, соответственно, получаем ту сумму, которую по сути государство должно компенсировать на перевозку льготных категорий пассажиров. Но э, понимая то, что э, ну, до этого года э, значит, предприятие никогда не получало полностью эту сумму, мы исходили чуть от других показателей. Мы просто подавали бюджетный запрос на ту сумму, которая просто будет покрывать расходы на перевозки. Соответственно, эта сумма не включала э, какие-то там инвестиционные да, там возможности, которые позволили предприятию модернизировать э, троллейбусный парк, модернизировать там, новые троллейбусы, покупку, модернизацию депо. То есть этой суммы не было. Это просто покрытие основных расходов. Это зарплата, это элементарные там, запчасти, это оплата электроэнергии. Итого э, бюджетный запрос был сделан на сумму 21 миллион 640 тысяч гривен. Но, как я сказал, предприятие получило 9 340. Соответственно, э, это сумма... Было измушены, так? Да, да, совершенно верно. То есть во втором, уже начиная со второго квартала, то есть эта сумма, она уже, по сути, была, так скажем, использована, да. Значит, соответственно, каждый дальнейший выход троллейбусов, да, то есть люди, которые работают на предприятии, это осуществляли за счет самого предприятия. Соответственно, каждый рабочий, там, кондуктор, водитель, да, то есть они осуществляли эти услуги по перевозке, уже за собственный счет. И мы имеем постоянно наращивание заработной платы. То есть эта ситуация она не возникла в этом году. То есть по сути эта ситуация каждый год мы такую имеем ситуацию. Мы каждый год имеем на Черкасской электротрассе эти задолженность по заработной плате. Все мы с вами переживали в городе э, страйк троллейбусного парка, да? Это куда? Так. Да. И, и сколько будет еще такая ситуация. Значит, мы приняли такие краткосрочные меры до 1 января 2012 года. То есть мы поменяли режим работы троллейбусов. То есть на сегодняшний день действительно не выходит 50-60, которые выходили именно в льготном режиме, в том, в котором должны, оставили по одному троллейбусу льготному на каждой линии. Ну, чтобы понимал сегодня город, да, что этот, эти троллейбусы даже по одному, да, за них никто не компенсирует деньги. Тось тобто ці всі тролібуси, навіть шесть штук, сегодня сьогодні виходять именно за що підприємства. Вперше про реформування транспортної інфраструктури у Черкасах ви говорили ще у квітні 2008 року. Тобто, пройшло вже три роки на те, щоб втілити в життя цю реформу. Що заважало? К сожалению, я лічно не займався на протягом трьох років. То есть я уже этим вопросом начал заниматься будучи депутатом городского совета, начиная с весны этого года. Почему? Потому что как депутат от своих избирателей получил ну, много, так скажем, пожеланий э, по поводу э, реорганизации на транспорта, тот, который мы имеем. По сути, по качеству перевозок, по графику перевозок, по комфортности, по удобству, ну и по другим параметрам. Э, больше всего здесь, э, ну я как депутат, я работаю там с общественными организациями, которые связаны там и с инвалидами, и с детьми инвалидами, да, то есть у них на сегодняшний день нет возможности в городе, да, передвигаться именно на колясках, самим заезжать или с помощью кого-то в автобус. То есть это мы говорим о низкопольных автобусах, которых тоже у нас, ну, к сожалению, нет. То есть мы имеем только четыре троллейбуса в городе, да, которые имеют низкий пол. И то есть проблемы почему, то ну, нельзя туда заехать. поэтому много очень вопросов да? вот начиная с весны мы как бы подошли создали такую рабочую группу в депутатском корпусе и начали разрабатывать концепцию. есть э, в основе ее э, лежит уже те наработки, э, которые э, прошли города, которые у нас готовятся в украине э, к евро 2012 мы остановились на той концепции, которую уже реализовывают на этапе проекта в Львов на сегодняшний день. И с помощью наших коллег с Львова мы уже как бы, эту концепцию предложили и до Черкас. И, соответственно, получили одобрение в Черкасском городском совете. Я думаю, что это хороший результат. Из 40 присутствующих депутатов за концепцию проголосовало 39 человек за. Один, я помню, только удержался. То, в принципе, можно сказать, что концепция как бы, получила одобрение. Згідно з із новою транспортною концепцією, у місті буде створений єдиний диспетчерський пункт. Як ви вважаєте, чи не призведе це до монополізації транспортних перевезень у Черкасах? Ні, зразу скажу ні. Почему? Потому що єдиний диспетчерський пункт пункт окрема організація, яка буде координувати роботу всього транспорту в місті. То есть это не идет речь о создании единого э, предприятия. То есть это на этом рынке будут работать как и частные перевозчики, так и коммунальное предприятие Черкас-электротранс. Это сделано для чего? Значит, если мы имеем какую-то поломку на улице да, или ремонт дороги, или, ну, не дай бог, там, аварию, да, то через этот диспетчерский пункт будет полностью перенаправляться весь транспорт. Пане Віталію, цікавим є пункт у концепції про запровадження електронного квитка. Що це за квиток, як їм користуватися ним? Електронний білет він представляє собою смарт-карточку. По суті, це на вид така ж банківська карточка, яку вже люди звикли користуватися, отримав свої гроші, да там для через банкомат. То есть это на вид та же самая карточка, которая тоже пополняется деньгами. Значит, человек с помощью ее э, заходит в троллейбус либо автобус, э, в котором расположен так называемый валидатор, это э, электронный компостер. То есть он просто прикладывает, оттуда будет сигнал о том, что деньги считали за проезд и все. То есть это э, прежде всего сделано для удобства самого пассажира. То есть ему не надо будет открывать кошелек. Соответственно, то есть, это, время. Так? Да, это новая технология. По сути, этими технологиями уже несколько лет пользуются в Европе. Да. Для Украины это действительно новая технология. А черкассцы? Чи готовы они будут до таких кардинальных изменений? Я думаю, черкасцы уже пережили тот этап, когда переходили с наличных денег на банковские карточки. Тогда были эти проблемы, люди привыкали. Тем более, ну, на сегодняшний день, по-моему, банковская карточка для всех понятный инструмент для финансовых услуг. Зрозуміло. І останнє запитання. Як швидко ви плануєте втілювати у життя усі пункти концепції? Значить, концепцію, іменно реалізацію вже на стадії проєкту в Львові готовив два роки. Але от е, з допомогою тих людей, які реалізували це в Львові, з допомогою городського совєту львовського, то ми постараємося вже по предварительній договоренності вийти вже на етапи реалізації проєкту десь через півгоди. Пане Віталію, дякую вам, що завітали до нас у студію. Бажаю вам успіхів. До побачення. Дякую. Нагадаю, сьогодні гостем студії Віка новин був Віталій Дядченко, начальник управління транспортної інфраструктури міськвиконкому.